Так, сегодня приехал на стройку. Все, закончили мы кладку стен. Еще кое-какие перегородки надо сделать. Я, конечно, такой здесь. Надо все проконтролировать. Все, заходим, как обычно, в окошко. Здесь окно у нас. Ребята начали класть балки на перекрытие. Кубир там бегает по крыше. Так, вот здесь вот у нас будет каминчик уже выкладывается. Ребята выложили вчера перегородку стен. Даврон там разбирает кое-какие опалубки. Вот такой у нас здесь камин. Пока закрыт, не видно всей красоты. Вот здесь окошко будет. Ну, все, работаем. Работа идет.